Слушайте все! Умник, Шалопай, Смешинка и Неженка возвращаются! Теперь они могут все! На старт, внимание, начали! Раздуть чудо из ничего! Слепить из глины музейный экспонат! Не получается! Создать шедевр из миллиона песчинок! Ведь когда он высохнет, он рассыпется. И стать звездой битбокса за 5 минут! Ты тоже так сможешь! Смотри и повторяй! Фасоль мастерская на канале Карусель.